Традиционный учительский конкурс в этом году сделали общим, то есть каждый учитель представляет свой предмет. В финальный этап вышли такие педагоги, как Елена Морозова из 37-й школы, Светлана Инальева из школы номер 61 и Юлия Кокурина из 31-й школы. У каждой из них по 20 с лишним лет трудового стажа. В общем-то, довольно сложно оценивать, поскольку значит, приходится определять и смотреть, какой именно предмет. Потому что, например, очень сильно да, отличается урок в начальной школе, урок в старшей школе, урок по одному предмету. Вот мы увидели и на предыдущем этапе конкурса, и сегодня, что молодцы наши учителя. Площадка для проведения финального этапа выбрали школу номер 8, так сказать, нейтральную территорию. Здесь для учеников начальной и средней школы прошли не совсем обычные уроки математики и русского языка. Настоящие профессионалы не только доступно рассказывали о своем предмете, но и прибегали к помощи других дисциплин. Например, абстрактную математику можно сделать более понятной, если брать в качестве примера исторические объекты или памятные даты. Знания по Севастополю видению можно применить и на знаниях той же математики, того же русского языка. Записать не просто трехзначные числа, а связать их с историей города. Я постаралась на своих уроках и мастер-классе поделиться своим опытом работы. На своих уроках и внеклассных занятиях я стараюсь применять задачи, которые окружают ребят в повседневной жизни. Вычислить площадь пола, вычислить площадь крыши, определить какой участок будет выбрать лучше, чтобы впечатлить жюри, конкурсанты использовали не только личную харизму, но и современные технологии. Несмотря на то, что предоставленный материал на уроках был повторением пройденного, школьники остались в восторге от занятий. Это можно сказать, для нас было повторение. Но... Все очень хорошо и быстро работали, активно. Все очень хорошо тянули в руки, все молодцы были. Мне самому понравился урок, учитель очень хороший. Было очень интересно, весело. Ну, поиграли, отдохнули, как бы Так, обычно уроки математики очень скучные, а у нас сейчас было веситься, весело. Побороться за главную награду всероссийского конкурса «Хрустального пеликана» поедет Юлия Кокурина, учитель русского языка и литературы. Финал учительского состязания состоится в сентябре в Татарстане. Иван Клепачев, Александр Листопад, Севинформбюро.